подписчики и гости моего канала. Сегодня хочу с вами поделиться о такой траве, как мать и мачеха. Мать и мачеху пьют в основном при бронхиальной астме, а также при кашле и хрипном голосе, еще при воспалении легких также все пьют. В данный момент я вам рассказываю, как выпить при бронхиальной астме и при кашле. Берете пачку мать и мачеха, вот я уже взял. Берете свечку одну, зажигаете и ставьте рядом около свечки и читайте молитву. После прочтения молитвы возьмите траву и идем заваривать. Чтобы заварить мать и мачеху, вам понадобится сама трава, вам понадобится банка и чашка железная, любая. Берете 1-2 ложки, одну ложку на 200 грамм рассчитайте так. Кладите в банку. Потом банку кладете в чашку, идете на огонь, ставите все это. Берете чайник горячей воды, кипящей, и заливаете. Сначала вниз немного, потом в банку. В банку лейте осторожно, смотрите, чтобы не треснуло. Лучше заранее немножко прогреть горячей водой, потом насыпать. Вот так налили. Все, пускай она 15 минут стоит, 20 минут от силы, стоит на водяной бане, потом вытаскиваете, кладете в сторону и оставляете так на 40 минут. Все, после этого процеживаете через марлю и уже пьете. Пьете по-разному, кто как. Кто по полстакану, кто 1/4 стакана пьет до еды или после еды, смотря от каких болезней.